О поиске смысла жизни. Он на неделю уходит в запой и разговаривает со мной. Идеальный собеседник. Ты молчишь, он деградирует. Гармония. Гармония заканчивается, когда приходит жена. Серьезно? Серьезно? Она видит это тело, берет его за шкирку, как меня, только лысого и вонючего, и тащит к психологу. Серьезно? Возвращается помятый, но просветленный. Смысл в страданиях. И фингалом под глазом. Главное то, что он может мою жизнь так просрать. Достоевский нашелся. Философ недоделанный.